Праздничный концерт в Доме офицера флота открывает самый балалаечный коллектив – Оркестр народных инструментов «Садко» Дворца детского и юношеского творчества с композицией «Тройка». Елена Логвинова занимается в оркестре 6 лет, влюблена в русскую народную музыку и самый русский музыкальный инструмент – балалайку. Девушка говорит, большую часть оркестра составляют балалайчники. Она играет на секунде, еще есть примы, альты и контрабасы. Я пришла в оркестр, чтобы научиться играть на гитаре, но мне предложили сначала выучить народный инструмент. Ну, мой выбор пал на балалайку, он мне показалась интересной и необычной крайней мере, я название ее знала, а остальные еще не знала тогда народной оркестр. И потом я влюбилась, Николай уже забыла про гитару, уже не играла на ней, больше играла на балайке. Хожу вот каждый, ну, три раза в неделю хожу на репетиции, и мне очень нравится. Праздник «День балалайки» проходит в рамках международного фестиваля народной музыки «Самородки». Ежегодно в нем принимают участие более 500 человек. Главная цель фестиваля – развитие народной инструментальной и вокальной музыки, а также взаимообогащение национальных культур. Алла Тиракопян руководит сразу двумя фольклорными ансамблями Украинским «Черевницы» и Русским Раздолье. Один из моих ансамблей будет исполнять попури на тему народных украинских песен. Вот. Очень интересно такой попури. Мы с ними когда-то прошлом году заняли первое место на самородках. Вот. А другой ансамбль будет петь казачью песню посреди России встану. Коллективы из Украины в этом году отказались принимать участие в фестивале. Зато приехали гости из дружественного Китая. Для севастопольцев гости из поднебесной исполнили русскую народную песню. Появление Дня Балалайки можно считать заслугой исключительно самих музыкантов-народников. Идея праздника родилась у президента Российского клуба музыкантов-народников заслуженного артиста Российской Федерации Дмитрия Белинского. Историческим основанием для выбора даты стало первое документальное упоминание о Балалайке в документе ⁇ Память из стрелецкого приказа в малороссийский приказ ⁇ который датируется 23 июня 1688 года. День Балалайки отмечают все музыканты-народники. Маргарита Пронина, Дмитрий Лелека, Сеф Информбюро.